Всем привет, ребят, меня зовут Снежик, и добро пожаловать на мой канал. Состояние сегодня у меня немножечко такое агрессивное, потому что у меня сегодня укладка не укладывается, макияж не макияжится, и вообще в целом все идет по одному месту, как обычно. Итак, наконец, начало нового месяца, а это значит, что мы с вами сегодня читаем криповые истории от подписчиков. Я уже настолько давно этого не делала, что я уже просто и забыла, что такая рубрика у меня когда-то существовала. Что вы понимали, насколько давно это все было, истории, которые я вам сейчас прочитаю, они 2024 года. То есть почти 2 года прошло с этих историй, и я только сейчас их начну читать. Мне кажется, эти люди уже написали свои истории, забыли про меня, отписались, и они уже никогда и не узнают, и не увидят то, что эти истории были все-таки прочитаны в видео. Но, во всяком случае, я думаю, что хотя бы вы послушаете. Если с вами происходили какие-то криповые истории, то вы можете написать об этом мою личку ВКонтакте, и, возможно, я прочитаю эти истории даже не через 2 года. Также, помимо этого, можете подписаться на мои другие социальные сети, а именно на 2 моих телеграм-канала, на 1 мой ТикТок и на 1 мою запрещенную социальную сеть с картинками. А все ссылки будут в описании под этим видео и под другим видео, поэтому обязательно заглядывайте, смотрите. На самом деле, я очень сильно люблю эту рубрику, потому что она настолько незамысловатая в съемке, не нужно искать ничего, никаких фотографий, никаких доказательств. Вообще, просто заходишь в личку ВКонтакте, листаешь переписочки, тыкаешь и смотришь, кто же что тебе там написал. Я надеюсь, что эта рубрика вам нравится точно так же, как и мне, и мы с вами продолжим ее в следующем месяце. А сейчас заваривайте себе чай, кутайтесь в плед, и мы начинаем. Историю, если что, я рассказываю от своего лица. Привет! Мне некуда писать это, так что я напишу вот сюда. Эта история на самом деле довольно-таки короткая. Это произошло примерно месяца 3 назад. 2 года и 3 месяца назад в нашем случае. Мы живем в 2-этажном доме. На тот момент я сидела на 2-м этаже. Отдыхала после школы. Как вдруг я слышу звук, будто бы кто-то или что-то включила воду в ванной. Я еще такая сижу и думаю, наверное, это брат или сестра, пошли мыть руки, но потом, проскинув мозгами, я вспоминаю, что дома-то я одна. Кто же, у меня, когда я одна, руки моет? Интересно. Если бы кто-то зашел в дом, то я бы в любом случае это услышала, потому что у нас входная дверь железобетонная, и всегда слышно, как она открывается. Либо же, если я как-то все-таки пропустила этот потрясающий звук, я бы услышала, как лают собаки, или как кто-то поднимается по лестнице. Ладно, хорошо, во-первых, конечно, в нашей раковине может что-то начать булькать. Мы, когда смываем воду в унитазе, у нас всегда что-то булькает, да? Тоже интересная штука. Но тут же опровергну вот этот вот факт тем, что вода именно... Было ощущение, что она именно течет, она не булькает, она именно течет из-под крана. И спустя буквально пару мгновений она выключилась. Я не знаю, что это было, по сей день я в душе не ебу. Но я не отрицаю этого факта, что мне могло показаться, потому что я дома на тот момент одна давно уже не оставалась, и, возможно, там как-то моя фантазия или что-то подобное. Также от этого автора написана 2-я история буквально через несколько дней. Сегодня мы приехали из деревни. Ездили мы к дедушке. К слову сказать, ехать к нему по самой короткой дороге вместе с остановкой в туалет плюс-минус 3,5-4 часа. Но и это еще не все. Мы к нему еще добираемся на катере 40 минут по какому-то древнейшему озеру, в котором живут огромные щуки. Авторы, если ты это смотришь, пожалуйста, напиши в комментариях, что за озеро, мы туда обязательно приедем, выловим всех щук. К тому моменту, как мы уже приплыли, был вечер, наступал вечер. Было довольно-таки тепло. Все начиналось, как обычно, когда вы приезжаете к дедушкам с бабушками. После всех лобызаний, целований и комментариев по поводу того, что ты похудел неимоверно, дедушка пошел показывать нам то, что он успел за это время отстроить в новом доме. У него на участке было 2 дома. Один старый, а другой, естественно, новый. В старом доме рос еще мой папа, то есть он там древнейший. Затем, после этой потрясающей экскурсии, мы поужинали картошечкой и легли спать. Я бы сейчас тоже поужинала картошкой и залегла до весны, не меньше. Эти морозы просто заебали. Вы видели, сколько градусов вообще на улице? -30, все мерзнет, вокруг холодно. Я, конечно, безумно люблю зиму, но я люблю теплую зиму, да? Нам не угодишь людям. То холодно нам, то жарко нам.
Все уже в доме давно-давно заснули, а я как-то, не могла уснуть, не до сна мне было. Внутри было какое-то странное чувство, не могу его описать, но я думала, что я когда-то засыпала с тошнотой, и уж если я засыпала с тошнотой, то я и с этим чувством усну, нормально все будет. И когда я была уже в таком состоянии полудремы, одной ногой во сне, другой наяву, я услышала стук во входную дверь. Вообще, до моей кровати стояло всего 2 двери. Одна входная, а другая вот прям сразу в нашу комнату. И, к слову сказать, входная закрывается только на щеколду. Я вздрогнула от ужаса, лежала, просто смотрела в потолок, типа, а что мне еще делать? Стуку было всего 4, и когда уже мой страх достиг своего апогея, я пошла будить папу. После этого он сходил, проверил, но, как вы уже могли догадаться, абсолютно никого, абсолютно ничего за дверью не было. К великому сожалению, в ту ночь я не могла уснуть, и к великому счастью, в ту ночь больше никаких стуков не было. Когда все уже проснулись, я просто притворилась, что сплю, что я якобы спала. И этот день проходил как обычно, то есть обычная дневная рутина. Пошли завтракать, потом мыться, рыбачить, стирать одежду, то есть вот все обыденные человеческие прелести жизни. Если прям не углубляться в подробности и в описание, на протяжении 5 ночей, которые мы там были, все эти ночи я слышала стуки. И на 5-й день, когда я уже 5-ю ночь будила папу, он уже подумал, что, по-моему, уже, как-то дело не в воображении, как будто бы. На следующее утро он сказал, что мы уезжаем с отговоркой на то, что, нас там ждут животные, но у меня есть подозрение, будто бы не только животные заставили нас уехать оттуда. Но, к слову сказать, дедушка ничего ни про какие стуки не говорил как-то. Вот такая вот первая история. Как она вам? Напишите в комментариях, что вы вообще думаете по этому поводу, что это были за стуки. Вообще, на самом деле, если дом частный, если дом новый, он обустраивается, то, стуков не миновать, извините меня. Там не только стуки, там и бой, и дребезжание, и что только не может быть. Я не знаю, конечно же, я пытаюсь как-то найти оправдание этому, но, возможно, это было действительно что-то мистическое, и в таком случае мне очень жаль, что ты с этим столкнулась. А мы идем дальше. Итак, вторая история. Привет. Я хочу рассказать свою странную и, возможно, даже мистическую историю из детства. Думаю, что зрителям твоего канала она зайдет. И там дальше было куча комплиментиков насчет моего контента и меня. Спасибо большое, мне очень приятно. Начнем с того, что раньше у нас с семьей была такая традиция ездить на отдых в Сочи. Каждое лето именно на машине. Ехать очень далеко, примерно 24 часа. То есть мы выезжали утром, ехали, ночью останавливались в каком-нибудь там отеле, чтобы переспать эту ночь. На следующее утро просыпались и ехали уже дальше по своему маршруту. История произошла, когда мне было примерно 5 лет. Уже светало, уже ближе к вечеру мы начали искать гостиницу, в которой можно остановиться на ночь, и в каком-то небольшом городке мы ее нашли. В этой гостинице вообще не было постояльцев, не было людей, был вот только конкретно один человек, который там работал, но он был такой очень гостеприимный, очень добрый, располагающий к себе мужчина. Наконец мы заселились в комнату, я очень смутно помню, на самом деле, как она выглядит, но я точно помню, что она была практически пустая. В ней было всего несколько кроватей и небольшое окошко наверху. Легли спать, вырубились мы очень быстро, но, проснувшись ночью, я услышала стук в это самое маленькое окошко. И не какой-то вот такой, а какой-то как будто вот так пальцем тихонечко постукивает по стеклу. Но не только это смутило мой детский разум, а то, что начались какие-то завывания. Опять же таки вернемся к детскому разуму. Я что-то не придала этому значения особо, подумала, есть как есть, что теперь. Единственное, но у меня еще очень долго не получалось уснуть обратно. А на утро, когда мы уже, начали выселяться, даже мужчин уже в гостинице не было, вообще никого не было, мы просто оставили ключи на ресепшене. И я еще отчетливо помню вот эту вот фразу мамы, такую, интересную. Как хорошо, что мы переночевали, что не было никаких призраков, никаких стуков. Потом мы уже поехали дальше, довольно-таки хорошо отдохнули. И нас ждал путь обратно. Когда мы едем обратно, обычно мы высматриваем те места, которые мы проезжали, в которых мы останавливались. И по дороге мы вспомнили про эту гостиницу и начали как-то плюс-минус на том же маршруте, по тому же маршруту, в тех же местах, высматривать ее. Но
Там, где она должна была стоять, ее не было. Более того, на ее месте стояло кладбище. И каждый раз, когда мы ездили вот на отдых в Сочи, мы плюс-минус запомнили, где это место, каждый раз мы проезжали не мимо гостиницы и не мимо какого-то пустыря, а проезжали именно мимо кладбища. А эта гостиница, она просто исчезла. Я не знаю, как это можно объяснить. Вот такая вот интересная вторая история, довольно-таки жуткая, согласитесь. Меня вообще очень сильно привлекают такие истории, знаете, когда вот мы там где-то были, а сейчас твоего места нет. Вот там я там с кем-то встречался, с кем-то разговаривал, а на самом деле повернулся, уже этого человека нет. Вот и эта история очень сильно запала мне в душу. Что хочу сказать по поводу нее, возможно, может быть, вы запомнили просто не то место, но мало ли что может быть, да, но если даже взрослые стали сомневаться, то, наверное, все-таки что-то мистическое в этой истории да и есть. А мы двигаемся дальше. Третья история. Привет, Снежа. Как только наткнулась на твой канал, сразу захотела записать тебе страшную историю, но как-то особо не решалась. Ребята, мы ничего не боимся. Если с вами что-то такое жуткое произошло, обязательно пишите, не бойтесь, ничего, нормально все будет, я ее прочитаю, да все. Ну вот, я наконец решилась, и надеюсь, она тебе понравится. А я надеюсь, что она еще понравится и вам. Мне на тот момент было около 7 лет, это был самый обычный летний день. Мама тогда поехала к деревню к нашей тете и взяла меня и мою сестру с собой. Из-за того, что деревня находится достаточно далеко, нам пришлось остановиться у тети с ночевкой, а не ехать обратно. Но ничего не случится. Так ведь? Целый день мы весело проводили время, наслаждаясь природой и вот этим вот прекрасным, потрясающим деревенским ландшафтом. Но день не может длиться вечно, и с течением времени стало смеркаться. Уже находясь дома, мы покушали и потихонечку стали готовиться ко сну. Так как в доме моей тети особо не было рассчитано, что там будет ночевать целое стадо людей, было решено, в общем, расстелить матрас на полу. Мама легла с тетей на диване, двоюродный брат у себя на кровати, ну а нам пришлось лечь на матрас. К этому времени погода за окном так разбушевалась, начался ливень, началась гроза. Закрыв шторы от ярких вспышек и лишних глаз, любопытных, мы начали готовиться, все, уже ложиться спать. И в один момент вспышка от молнии была настолько яркая, что было ощущение, будто шторы вообще и не задергивали. К огромному удивлению, кстати говоря, никто не проснулся, но мой взгляд упал на стену, что находилась напротив. И на стене красовались ярко-кровавые глаза, ярко-красные. Вытянутые будто лисьи, они смотрели в самую душу. В доме воцарилась гробовая тишина. Один только дождь давал о себе знать. И вновь эта ослепляющая вспышка, с приходом которой глаза появились. И также неожиданно пропали. Наступило утро, все проснулись, и я в таких немножечко в страхе, в смешанных чувствах стала спрашивать у других, никто ли вот этой херни это больше не видел? И да, кто-то видел. А видела Аня. Аня, спящая рядом со мной, в какой-то момент тоже проснулась от этого громкого звука молнии. И тоже, будто бы по прихоти таинственной силы, ее взгляд устремился на стену напротив. Поняв, что это не просто фантазии, мы уже, решились рассказать об этой ситуации взрослым. На что те стали просто отнекиваться, такие, ой, да вам показалось. Времяпрепровождение в деревне уже подходило к концу, а когда мы приехали в город, уже все настолько завертелось, что, и забылась эта ситуация, как страшный сон. Спустя только несколько лет всплыло вот это воспоминание о красных глазах. И когда мы начали все это обсуждать, мама сказала, что на самом деле она тоже видела эти глаза, но просто не стала нам как-то поддакивать, соглашаться с нами, потому что не хотела пугать ни себя, ни нас, ни маленького племянника. Так шли годы, но объяснение этому феномену так и не было найдено. Крипово? Очень крипово. На самом деле, заранее хочу сказать автору, если вдруг она посмотрит еще это видео, то что, пожалуйста, иди в писательское ремесло. Но не потому, что там выдумщица и пи***ка, я не это хочу сказать, а потому что у тебя очень, очень красивый текст. Я, конечно, его так на свой лад преобразовала, но пишет, поверьте, она очень красиво. А что хочу сказать по поводу этой истории, жутко. Правда, очень жутко. Но, может быть, это были какие-нибудь фары от машины или еще какая-нибудь техника там загорелась вот этими вот красными огнями, лампами. Не знаю, вот как из прошлой истории, если даже мама видела это, мать не
Мать это святое. Ну а мы двигаемся дальше. Честно, не помню, какая по счету история. В общем, было это летом 22-го года. У меня есть троюродные сестры Кира и Варя, и нас троих отвезли тогда к деду на дачу. Через несколько дней уже после того, как мы побывали на даче, нас отвезли к... как это объяснить? К Кириной маминой подруге. Мы с ней в целом очень хорошо общались с ее дочкой, дружились. И вот наступает вечер. И нам Аня это дочка вот этой вот маминой подруги, она рассказывает нам ситуацию, которая случилась там с ее подругой. Я надеюсь, вы не запутались, кто есть кто. Но в целом сейчас я буду говорить от лица Ани. Я сидела с подругой и писала своему бывшему. Ну, а чем бы еще заняться, да, сидя рядом с подругой, казалось бы. Потом вышла на улицу проветриться. Да в целом, как бы, все было обычно, я ничего не заметила, кроме какого-то странного звука за кустом. Я посветила на этот куст, в целом ничего, я еще так чуть посидела перед ним, да и пошла домой. А потом, когда я зашла домой, эта подруга мне говорит, что я дура, это во-первых. Во-вторых, то, что за моей спиной кто-то стоял, и что это был какой-то высокий человек. Так вот, мы это обговорили, обсудили и пошли, естественно, гулять в 11 вечера, а? Как вам такое? Вот если бы составляли топ-3 самых дурацких штуки, которые можно делать в своей жизни, это: первое, писать своему бывшему, пойти гулять ночью. Третье дополнение ко второму — это пойти гулять ночью, зная, что за тобой когда-то там кто-то стоял, и там происходит какая-то мистика или еще что-то такое. Но, справедливости ради, мы решили взять что-то, чем можно обороняться. Я взяла метлу. Так вот, идем мы по темной улице деревни, я с метлой иду, и тут мы видим вот такой столб, сейчас покажу. Чем я это делаю? Я могу ставить картинку. Вот такой, короче, с проводами. А в пространстве рядом с этим столбом танцует кто-то высокий. Танцует, странно двигается. Мы замерли. Он замер тоже. И в моменте показалось то, что он бросился на нас. Я заорала, мы быстро драпанули. Я первая забежала в калитку своего дома. Девочка, которая была со мной, она врезалась в эту калитку. Ну, как бы все ок, все хорошо, да? Помните, кстати говоря, примерно минут назад мы составляли топ-3 самых дебильных вещей, которые можно делать в своей жизни. Так вот, там нашелся 4-й пункт. Все почему? Все потому, что после вот этой вот ситуации еще они заново еще пошли обследовать всю эту территорию. К слову сказать, они там уже, к счастью, никого не нашли, никого не обнаружили. И примечание, рядом была психбольница, и, возможно, оттуда кто-то сбежал. Вот такая вот, ребят, история. Что я хочу сказать? Глупо, очень наивно. Ну ладно, ссылаемся на то, что это, девочки не такого большого возраста, но в любом случае, товарищи мои родные, куда идем? Я, конечно, все понимаю, у меня в детстве тоже там инстинкт самосохранения вообще не существовал для меня, даже маленькой доли того, что со мной может случиться какая-то опасность, да? В общем, даю вам совет, что не нужно так делать. Ни в коем случае мы не делаем так, как делают эти девочки. Мы не пишем бывшим, это во-первых. А во-вторых, мы спокойненько себе сидим дома. Ночью мы гулять с вами не выходим. Особенно мы с вами на улицу не выходим, если там происходит какая-то странная, страшная фигня. Надеюсь, все вникли, надеюсь, все поняли, в чем проблема, в чем суть. Переходим к следующей истории. Всем привет, меня зовут Виолетта, мне 18 лет. И в паранормальное я верю, но как бы не сильно этим увлекаюсь. Хочется рассказать свою историю. Когда мне было лет 12, либо же 13, что-то где-то в таком периоде, мы с моей соседкой по квартире смотрели дома страшный клип. А этот клип, вот эти вот все картинки мелькали под страшный и наш любимый самый на тот момент саундтрек «Тили-тили-бом». И в клипе было очень много ужасных, отвратительных вещей, от призраков до... много всякой жести. И было довольно-таки жутко, так как дома мы были одни, мы были, одни сидели в моей комнате. Моя бабушка на тот момент пошла в магазин, и вот мы сидели одни, опять же таки, уже 3-й раз повторяю, как бы можно уже и заткнуться. Мы пересматривали этот клип, наверное, раз 10, если не больше. И своей подруге я говорила, что как бы я не боюсь, мне не страшно. Но на подсознательном уровне я обсиралась от страха, мои штаны были обосраны до пят. Да и в целом я просто очень, чувствительный человек. И тут мы услышали какие-то звуки воды. Опять вода, блядь. Мы услышали звуки воды, которая капала из ванной, и это нагоняло еще больше жути, если честно. Но не только это, а еще тот факт, что обычно у нас из ванной вода-то не текла. И мы собрались уже с подругой бежать. Короче, было очень страшно, мы выбежали во двор. После этого мне было безумно крипово даже
ночью ходить в туалет. Да даже не ночью ходить в туалет, просто потому что у меня эта песня засела в голове, эти картинки у меня засели в голове, и все как бы. Они воспроизводятся просто в самые ненужные моменты. Так продолжалось года 3, наверное, точно. Я бежала в туалет, как ошпаренная, выбегала оттуда. Вот мне 18 лет, и я до сих пор вспоминаю тот случай с какой-то жутью на сердце, и до сих пор у меня какой-то триггер выработался, да. Когда я слышу эту песню, мне просто элементарно становится очень-очень страшно, очень-очень тревожно. И если я где-то слышу эту песню, то я прошу ее выключить просто-напросто, потому что она все, психика потрепана. Клипа, наверное, этого вообще уже больше не существует, но мне просто хочется стереть это все из своей памяти, все эти картинки, весь этот ужас, который мы зачем-то смотрели. В общем, для той девочки, которая хотела оказаться храброй, это был очень большой урок. Ой, товарищи, знаете, почему я выбрала эту историю? Да потому что в свое время меня эта песня тоже потрепала нахуй. Просто эта песня, мне кажется, сломала детские умы. Как-то очень сильно она на очень многих отразилась. Не думаете, может, это что-то мистическое? Ладно, короче, расскажу чуть-чуть, да, свою историю тоже. Ну, реально, прям от меня. Мне с самого начала, когда я только-только услышала эту песню, было, просто как-то жутко, как-то не по себе, что-то вот эта вот штука, я забыла, как она называется, да, вот это вот контраст точно. Вот это вот контраст между таким тоненьким детским голоском и тем текстом, который она напевала, и вообще в целом вот эта вот мелодия страшная, жуткая. В общем, именно этот контраст и делает ее такой пугающей и загадочной. И я помню, что у нас тогда в частном доме в Нижегородской был пристрой. Пристрой — это была наша комната. И сделан... Короче, этот пристрой из бетона, и там очень холодно зимой. Очень холодно было, по крайней мере. И иногда с самыми морозными ночами я спала в зале на диване. И вот как-то выдалась такая неделька, да, морозная, вот как сейчас. И мне пришлось спать на диване. И всю эту неделю я просыпалась ночью, просыпалась без одеяла. Не то, что прям вообще без одеяла, просто он у меня валялся на полу. Хотя никогда в целом такого не было, чтобы я когда-то скинула с себя одеяло. Нет, извините. Так вот, просыпалась я без одеяла, и всю эту неделю мне снились страшные, жуткие сны. Я из-за снов просыпалась, которые начинались... Вот у меня в голове просто, когда я видела сон, играла вот эта вот мелодия, вот эта тили-тили-пом. И из-за этого я еще больше усывалась с этой песней. И я, наверное, вот только спустя... Я не знаю, наверное, примерно года 2-3 только ее сейчас могу нормально слушать, без каких-либо триггеров, без каких-либо ужасных, жутких воспоминаний. Короче, могу ее слушать, чтобы она не навевала на меня какую-то... Я даже не знаю, как это сказать. И сейчас пойдет вторая история от этого же автора. Эта история будет более жуткой, чем предыдущая. Случилась она 3 месяца назад, как писала автор. Но мы, опять же, такие, еще добавляем 2 года. Я спала на диване и заснула поздно, где-то примерно в 2 часа ночи. Все, уже уснула, а потом резко что-то ночью я открываю глаза, и примерно в 20 сантиметрах от меня вот так вот расположено лицо. Темное лицо с белыми страшными глазами. Я тогда зажмурила глаза, просто боясь их открыть снова. Прошло, наверное, минут 5, я наконец решилась, но уже никого не было. Никого, ничего. Было жутко, было страшно. Было ощущение того даже, что вот я лежу на одном боку, а у меня вот такое чувство, что будто бы сзади кто-то стоит и пристально на меня смотрит. И я просто-напросто боялась повернуться. Сразу же говорю, это был не сонный паралич, я могла двигаться, у меня в целом никогда не было сонного паралича. Не знаю, что это конкретно было, может быть, это было от стресса, потому что на носу были экзамены. Или, может быть, это был сон, но на тот момент я еще оставалась в сознании. Но сейчас в целом вроде бы все хорошо. И слава богу, как говорится, что сейчас все хорошо, и я надеюсь, с тобой больше никаких таких жутких, страшных вещей происходить не будет. А мы двигаемся дальше. Здравствуйте. Недавно наткнулась на канал и захотелось тоже рассказать свою историю. Вообще, сама по себе в мистику особо не верю, но этот случай
Не могу объяснить до сих пор. Как-то раз, когда мне было лет 11-12, ко мне в гости приехала троюродная сестра и ее мама. Наши родители сели на кухне пить чай, а мы пошли с моей сестрой, погулять. Мы с ней одногодки, и нам, естественно, было о чем поговорить, поболтать. На улице на тот момент была зима, было довольно-таки холодно и снежно. Просто настолько снежно, что вокруг все было по уши в сугробах. Мой дом расположен возле вокзала, а сзади моего дома расположена лесополоса. За этой лесополосой идут, просто рельсы. Поезда по ним не приезжают, там просто стоят какие-то старые вот эти вот вагончики. Я не знаю, почему эти рельсы не используются. Итак, мы гуляли, и нам в какой-то момент, все уже стало скучно, да, и мы решили развлечь себя тем, что, пойдем сейчас в лесополосу и узнаем, что там в этой лесополосе есть. Отличная идея, мы решили, что обязательно мы сейчас это сделаем, и мы побежали к голым деревьям. Сзади моего дома еще была дорога, где паркуются машины. За этой дорогой было где-то 3-4 места пустого пространства абсолютно. Летом это пространство зарастало травой. И вот уже после него шла лесополоса. И вот это пространство, которое летом зарастает травой, зимой, соответственно, там копятся сугробы, практически до колен. И мы с сестрой тащимся по этим сугробам, нас уже не остановить, у нас потрясающая идея, а мы потрясающие авантюристки. Мы идем, вот эти вот сугробы, мы уже ползем буквально. У нас все промокло, мы устали, но мы продолжали добираться. Я шла впереди, Сусанин, сестра шла за мной, и вот мы уже практически добрались до деревьев. И тут я решила, взглянуть на место прямо перед собой, и увидела вдали черного человека. Просто полностью черный человеческий силуэт. И он стоял в такой позе, просто стоял и раздвинул руки в стороны. Кстати, очень забавно автор обозвала эту позу T-pose, буквой Т. Не знаю, как это полностью описать, просто черный силуэт, который стоит в такой позе. Сестра, которая это тоже увидела, она закричала, побежала по этим сугробам обратно. Я побежала, соответственно, за ней, и все уже дико устав, обосравшись, мы наконец-то добрались до дома. Посмотрев назад, мы уже ничего не увидели, и описание мое и моей сестры между собой очень сильно совпадали в плане именно того, что мы увидели. Было ощущение, что мы реально говорим об одном и том же, только была одна деталь, которая у нас не сходилась. Она увидела, что у этой штуки была белая кожа и черный плащ, а мне показалось, что он был просто полностью черный. Но мы это свалили на то, что я недолго смотрела на эту штуку и принялась сразу же бежать. В общем-то, это можно списать на воображение, или нам просто показалось, или, может, это вообще были какие-то ветки, но я люблю рассказывать эту историю своим друзьям. Такая вот действительно жуткая история. Спасибо большое, что поделилась ей и рассказала ее нам, как своим друзьям. Нам было очень-очень приятно ее послушать. Ну а на этом у меня, наверное, все, потому что у меня разряжаются уже все светильники, я уже довольно-таки долго снимаю. В общем, да, мы заканчиваем. Такие вот страшные истории мы с вами сегодня послушали. Как они вам? Пишите обязательно свое мнение в комментариях. И если с вами происходили какие-то жуткие, страшные истории, то расскажите мне об этом в моей личке ВКонтакте, и ваша история обязательно пойдет в следующее видео. Поправка: в одно из следующих видео, неизвестно когда, но оно будет. Также хочу попросить вас подписаться на этот канал, поставить этому видео лайк, написать любой комментарий, мнение об историях, не мнение об историях, я все обязательно читаю. Также подписывайтесь на мои социальные сети, мы вас так всех очень сильно ждем. Опять же таки повторюсь. Ну и, наверное, настало время с вами прощаться. Всем спокойной ночи. И всем пока-пока.